Круглий стіл на тему реформування житлово-комунального господарства в містах південної України організували та провели активісти громадських об'єднань, аналізуючи діяльність влади в напрямку реформування, присутні відзначили позитивні зміни в роботі Херсонського міського який здійснює модернізацію власного обладнання, розширює зону цілодобового водопостачання в місті. Втім, по деяких напрямках, на думку представників громадськості міста, влада діє всупереч проголошеним програмним засадам, зокрема, проголосивши необхідність створення конкурентно того середовища в галузі ЖКГ не проводяться конкурси по відбору підприємств для обслуговування житлового фонду або проводяться формально. Є й інші недоліки в цій роботі вибрали саме цю реформу для того, щоб протестувати то, як вона реалізується на югі України. Що нами було зроблено? Ну, Ну во ми вибрали регіон. То есть э, схожие действия проводились э, в соседней Николаевской, Одесской областях, в городе Севастополе и Республике Крым. Всего мы проанализировали, проработали около 16 программ подобных по югу Украины, сравнивали, смотрели, что здесь, что у них общего, какие преимущества этих программ. Я как бы пока в общем, да, в нескольких словах. И вот мы решили проанализировать, вот с помощью этих методов, о которых я сказал, во-первых, насколько программы декларативны, насколько они реальны, насколько они выполняются и какие действия, скажем так, власть, власти городской в этих громадах, о которых я сказал, значит, направлены на реализацию, да, потому что если программа есть, а действий власти реформаторских нет, то программа как бы на бумаге. Практически во всех программах абсолютно правильно и одинаково проанализирована ситуация, которая сейчас находится в ЖКХ. Одна из причин, почему, как везде констатируется, она находится в глубочайшем кризисе, это то, что с давних времен отрасль была достаточно датируемая, и на данный момент она одна из наименее адаптированных к рыночным условиям. Как ни странно, а может быть странно в этом ничего и нет, одним из основных рецептов, которые предлагаются в большинстве программ, в частности, если брать программу геническую районную, то там эта цель стоит, по-моему, даже под номером один. Это одним из основных рецептов выхода из данной кризисной ситуации рассматривается создание ОСББ, органов совладельцев многоэтажных домов. Аргументируя это тем, что тем самым у дома появляется эффективный собственник. Для того, чтобы решить какие-то проблемные моменты, которые задекларированы в программах реформирования ЖКХ, необходимо разработать механизмы. То есть те может быть под программы, либо отдельные нормативные документы местного значения, государственного значения, которые бы раскрывали и давали возможность реализовать тот или иной задекларированный аспект программы. В частности, в данном контексте, я надеюсь, наш городской совет уже делает определенные шаги, в частности, на одной из крайних заседаний профильной комиссии по ЖКХ был одобрен проект контроля Абщественностю жителями домов домовими комітетами за процедури із средств при капітальному ремонті потітульним спискам. Учасники круглого столу дійшли спільної думки про те, що необхідно допрацювати програму реконструкції та розвитку житлово-комунального господарства Херсона, зробити більш наближеною до практичних реалій, а також упровадити низку інших необхідних заходів для виконання програмних положень.